Слов'янці, які на власні очі бачать наслідки бойових дій, починають прокидатися. Головне питання, хто ж буде відновлювати потрощини та яким чином убезпечити свої сім'ї. Про це точилася бесіда 20 травня. Аби заспокоїти до громади, заїхав В'ячеслав Пономарьов. Говорили і про легітимність керівників ДНР в цілому, і про накази Києва, і про наболілі поточні проблеми. Зокрема, лідер Полченців запропонував бажаючим виїхати з околиць власну чи будь-яку. У іншу квартиру у центрі міста, окрім того, В'ячеслав Пономарьов говорив про ініціативність громади та різницю між особистими проблемами і проблемами суспільства. Далі бесіду приводимо нон стоп без коментарів. У нас правительство напевно, Фасос... в Донецькій Фасос... республіці вже є що ні создана, то ж то в Донецькій це не правительство, це фікція. Оскільки дві треті цих людей, які засідають Донецької обласної адміністрації. Ні, гаворіті на камеру. Хочу надо, ничего страшного, не я не этого надо, не надо. боюсь. Две трети людей, которые заседают в Донецкой администрации областной, это люди Таруты и Ахметова. Поняла. Понимаете? Да, поняла. То есть это самозванцы, провокаторы, просто-напросто пришлые люди и так далее, которые погоды не делают никакой. Поскольку в свое время был озвучен приказ о том, что центр Донецкой, Народной республики находится в Славянске. Отмены этого приказа я не слышал. То есть я не считаю нужным вообще общаться с кем-либо из Донецка, поскольку не считаю их, как говорится, своим каким-то руководством и так далее и тому подобное. Мы можем сейчас разговаривать только о городе Славянск. Понимаете? Поняла. Вот это что самое больше меня беспокоит. Да. Все остальное... Это очень-очень-очень Послуш... напряжный Послуш... вопрос. Послушайте, Я послушайте. Вас послушайте. Все остальное меня вообще мало волнует. Понимаете? Но. Мне самое главное, чтобы у нас у вот, тут мы жили нормально, пускай у нас и война. Но, но самое главное, чтобы вы меня понимали. Мы вас понимаем, слава и Богу, поддерживаем. Слава Богу. Но вы же понимаете, что э, народ, который вот... Вырос. Давайте я вам Какого сейчас расскажу, года? давайте я вам сейчас пожалуюсь, нет, я вас нет. сейчас как нагружу, вы охренеете, честно. Не надо мне охренеть, Вы меня вы извините, не я неправильно сказал, я извиняюсь, не ну, честно. Я вот могу такое. сама я так, так сказать. Понимаю. Не, не, не в мате дело, ну это так. Вот, просто поймите правильно. Вот. Я понимаю вас. То есть... Но вот это вот маленький наш город не сможет, не сможет. Знаете как? Вот когда вы, когда вы, вот то и даже когда вы, подождите, вот когда у вас немножко снивелируется... самосознание не, у меня не, не достаточно, вы Могу будете, вы будете меня слушать или перебивать? Нет, не Когда вы снивелируете свои понимания частного, личного и общего всего, тогда вам будет легче. Не вы одни такие, поверьте. Не вы одни такие. Слава Богу, слава богу, что у нас пока обходится здесь без жертв. И если, я же еще раз говорю, если кого-то что-то пугает, ну вот, нас, нас напугает, не нужно все время говорить. Мы здесь смелые, пожалуйста, ведь мы же вот мы здесь не пугливые. Поговорим просто не просто, пугливые. просто вот э, наверное наверное Поговорим. ну как бы Поговорим. нужно Поговорим. нужно уметь. Договариваться. Выходите с инициативы. Но если... С кем договариваться? С фашистами? С фашистами вы хотите договориться? Нет, ни Нет, не в, в коем случае. Ни в, в, в коем случае. случае. Но Привет. потерять э -э жителей города... А Что случится через месяц? Что? Ну, он же не... Нет, да мы не так и так уже теряем жителей города. Вячеслав, послушайте, пожалуйста. Я слушаю. Может быть, многие женщины кричали очень бурно. Я хочу э, выразить просьбу, я думаю, что 90% из женщин, которые здесь находятся, я понимаю, что вы руководствуетесь там э, военной надобностью, скажем так. У нас просто есть такая просьба, что если есть возможность не размещать орудия, это не Хотите знаю, тяжелый, не тяжелый в частном секторе. Нет, мне не надо этого. Mm. Просто говорю, что если есть возможность не размещать их рядом с жилым сектором, можно я задам их, вопрос, а вы просто это громко на него ответите. Нет, возможно. Возможно. Можно я задам вопрос? Вы меня извините, Давайте. вы меня, конечно, извините. Я вам сейчас объясню. Во время одного из ударов, который мы сделали по горе Карачун, мы нанесли такой существенный урон противнику. Меня просили, ну, особо не озвучивать цифры, но это за один удар мы положили 316 человек. Раз. Второе, я вам озвучу. Каждый день, каждый день, минимум 30, ми, ну, минимум 30, от 30 до 100 бойцов украинской армии. Они теряют, то есть ранеными, убитыми и так далее. Вот. Поэтому я вам скажу, мы работаем. Мы занимаемся, мы воюем. И если вы этого не понимаете, ну, я уже не знаю, как вам Нет, еще дальше объяснить. Можно я что мы просто говорю, что если Это необходимо. Это я, не я, я вам просто говорю. Я сам сам молодые я тоже не хотят воевать. Давайте по существу. Можно задам? Демагогию и все остальное это на потом. Ну, разговор. переходил. Я хочу громко задать вопрос, чтобы меня услышали все. Скажите, пожалуйста, то, что сегодня было, то, что вот такие дома, просто другого варианта, я так поняла, остановить тех, которые спускались, просто не было. Скажите это громко. А почему вы задаете эти вопросы? А я не этот вопрос задаю, дорогая не моя. Знаю. Я задаю, что если есть возможность... Вы боитесь, размещать... я еще раз говорю, вы боитесь за свое, за личное. И забывайте, что у нас есть общее, это наша земля. Понимаете? А вы боитесь за свое личное. Не вопрос. Если хотите, я могу отдать любому из вас квартиру в центре города свою. Не вопрос. Я могу любому из вас пострадавших выделить жилье там в городе. Тоже не вопрос. Если у вас есть опаска за дитвору, мы можем разместить мам молодых вместе с маленькими детьми, обеспечить им питание прямо на территории детских садиков в городе. Мы освободим для этого помещения, обеспечим все необходимое, продукты там и так далее и тому подобное. А вы хотите, знаете как? Вы хотите, чтобы вы оставались дома в тепле и в уюте. И чтобы вас еще тут на руках носили. Я еще раз говорю, если вы чего-то боитесь, обращайтесь к квартальным, составляйте списки. И я, я вам серьезно говорю, пожалуйста, Необходимость, если есть, мы вам предоставим квартиры. Мамам молодым с детьми. Мы дадим где жить. Дайте нам только время. А вот эти все собрания и паника, это вы работаете на руку нашему противнику. Я еще раз повторюсь. Все понятного? Все, спасибо за внимание. У меня времени нет.